Хочу передать привет всем своим знакомым, родственникам, кто может увидеть меня, и пожелать хорошего настроения. И куда вы так сильно спешите, расскажите? Спешу домой, к себе, к маме, к папе. Угу. Давно не виделись? 2 недели. Пусть им всегда сопутствует удача и, главное, здоровье. И дай Бог, как живем, так жить дальше. Это вы кому адресуете? Всем своим друзьям. Меня зовут Коля Васильев. Хочу передать привет моей маме и подруге, и бабушке еще. И что ты всем пожелаешь? Здоровья, счастья и удачи. Христос вознесся! Во славе вознесся Христос! Всех, кто поздравляет праздником Вознесения Господня! Хочу передать привет всем своим родным, близким и пожелать всего самого наилучшего, самое главное – здоровья, счастья, улыбок в такой солнечный день. Хочу передать привет своим родным, близким и друзьям. Перечислять не буду, кому, естественно. А повод какой-то есть вообще? Ну, просто хорошее пожелание на день. Ну, всех поздравляю уже с фактически летом. Дай Бог, оно так вот такое дальше и продлится. Хочу передать привет своей маме. Я тебя очень сильно люблю. Желаю тебе здоровья, чтобы ты очень долго жила. Хочу передать привет своей маме Ольге Николаевне. Она работает в школе номер 14, учительница. Желаю долголетия. Привет всем родным, близким, жене своей, доченьке моей любимой, дочке средней, сыну старшему и жене моей Аленушке, и теще моей любимой Раисе Ивановне. И всем вашим любимым. И всем, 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 всем. Пожелания всем. Всем, всем здоровья, добра. Всего хорошего и терпения, и выдержки, и благополучия. Хочу поздравить всех школьников с окончанием учебного года, чтобы их лето прошло также замечательно. У кого-то ЕГЭ, им желаю хороших успехов. Вот, сам потому что в 11 классе. И чтобы все сдали на 100 баллов. И так могу еще передать привет своим друзьям из Чебоксар, из Новочебоксарска. Давайте жить дружно эти 2 города. Я хочу привет передать своей подружке Кате. Все. И что ты Кате пожелаешь? Всего наилучшего. Хочу передать привет всем своим близким, родным, маме, папе, теще, тестю, своей жене любимой, своим детям 3. Всем, кто меня знает. И всем пожелания. Добра, счастья, здоровья. Хочу передать привет всем горожанам, которые проживают в городе Новочебоксарск. Такой красивый, прекрасный город. В канун такого-то уже лета, уже немного осталось. Хочется пожелать всем здоровья, здоровья, еще раз здоровья, всех благ, земных, неземных, счастья, благополучия. И ни капли огорчения не было. Да хранит Господь Бог всех нас. Хочу передать привет своим друзьям и близким. Пожелать им здоровья, счастья, удачи, успехов в жизни. Передаю привет всем своим родственникам, друзьям, знакомым. Желаю всем добра, здоровья. Я тоже передаю своим родственникам, друзьям, маме тоже привет и папе. И чтобы все жили хорошо. Хочу передать привет всем родным, близким, знакомым, друзьям. Чего пожелать? Да, что пожелаем все-таки? Всех с наступающими праздниками. Пожелаем хорошего настроения в такую погоду. Счастья, здоровья. Во-первых, меня зовут Николай. Я житель Новочебоксарска. Хочу всех поздравить наконец-то с наступившим таким стойким летом. Смотрите, какое солнце. Дома не надо сидеть.
Надо идти на Волгу, загорать позитивно, очень хорошо отдыхать, с друзьями встречаться. Ну и всем хорошего настроения. Всем, кто меня узнал, всем привет. Хочу передать большой привет своим родным, маме с папой, сестрам, своим коллегам по работе, друзьям, в особенности Наташе Школьниковой. И пожелания? Желаю им хорошего дня, чтобы провели лето очень хорошо. Хочу передать привет всем своим друзьям, родным и близким. Также хочу пожелать всем хорошего настроения. Грядет чемпионат мира по футболу. Всем максимально желаю принять участие, потому что данные события в нашей стране часто проходят. Ну и также, конечно, желаю крепкого здоровья всем и такого же солнечного настроения, как наша погода на сегодня. Хотел бы передать привет всем жителям города Новочебоксарск. Всем привет! Всех с наступлением весны, солнечной погоды. Привет своим родителям, конечно, передаю, если они сейчас меня увидят. И друзьям всем. И свою подругу Аню Полякову поздравляю с прошедшим днем рождения. Вот.